Здравствуйте, детишки, девчонки и мальчишки! Мы вас в гости пригласили, сказку новую сложили. В нашей сказке есть намек, добрым зрителям урок. Лес открылся перед вами, тишина стоит в лесу, на лесной полянке. Сегодня мы пришли гулять, благо лес рукой подать. Закупили все подряд, пиццу, чипсы, лимонад. Свежий воздух возбудит наш здоровый аппетит. А пакеты, банки, склянки, лес большой, он все вместит. Лес он что, ничей? Ничей. Расположимся скорей, тут уж нам не помешают. Жги и лей, руби и бей. Урны нет, неси в кусты, мы с природою на «ты». Банки в землю закопаем, мусор птицам разбросаем. В речку скинем все бутылки, в море пусть плывут посылки. Мы цари, молчи, природа, все здесь наше, лес и вода. Сколько здесь цветов, букашек, потопчу-ка я траву. И большой букет ромашек я домой себе сорву. Ой, беда, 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 на поляне номер 2 нет ни одного цветка, только куча мусора. Я жужу, в улей мед свой приношу. Я трудилась, как могла, собирая мед. Нет цветочков, и пчела тоже пропадет. Меда нет и негде взять. Полечу цветы искать. Зайка, что ты нынче грустный? Ой, как на полянке пусто. Ой, беда, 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 на полянке номер 2 нет ни одного цветка, только куча мусора. Вытоптана травушка, травушка, муравушка. Да в каком же я краю? Лес родной не узнаю. Насекомые пропали, разбежались кто куда. Чем кормить птенцов не знаю, все исчезли семена. Вы, зверята, не грустите, а поляне помогите, чтоб полянка номер 2 ожила и расцвела. Дружно вместе все пойдем и порядок наведем. Не дадим цветы срывать, птиц гонять, зверей пугать. Луг и лес не засоряйте. Природу, люди, охраняйте! Вы простите нас, жители лесные, что беспорядок в вашем доме навели. Птиц и зверей мы не будем пугать. Цветы мы больше не будем рвать. Мусор за собою будем убирать. Мы не будем стоять в стороне, мы за порядок на нашей земле. Вы услышали рассказ. Может, скучно он для вас, но у сказки есть урок. Уясни его, дружок. В этом мире нам ведь жить, для потомков сохранить. Мы должны леса, озера, реки, фауну и флору.
В общем, чистую планету, море солнечного света. Друг мой, не сиди на месте, сбережем природу вместе.